утра, скоро рассвет. Порыбалили, поймали подлещиков, густеры. Уже сил нету, пора идти спать. Но Россия чемпион. Да, конечно, сегодня наши проиграли в пенальти. Но они все равно красавцы. Ну а Кенфеев вообще и Стас рулит. Красиво. Все тихо. Птички, комары, мошки. Все жужжит. Турбаза сегодня молчала. Видать, все в пивбарах за наших болели. Понаберут палатков себе. Угу. Так девочки отдыхают.